проблема теперь, как называются мальвы на иврите? Вот никогда не видела, чтобы это росли. Сигальот. Так, ну, Сигальот. Сигальот? Да. Точно? Потому что они фиолетовые? קוראים לו, אמא כזה צהוב. Сигареты это не эти. Вон, смотри, ой, сколько их вообще. Что-то никогда их не видела, чтобы здесь росли столько. הנה חרוצים. Много. Сигареты это эти. Видно там, наверное, как мы едем. Прям вот там, где заборчик. Аня, как называется? Тоже похоже Офигеть. на вальсу, только фиолетовые. Как Красивые. называется? Такие. Надо, если бы семян натрусить и в огороде себе посадить. Нет, дикие растут, дикие. Вот в Израиле тоже их много. Эти. Ух ты, какие огромные. Ну, немножко видно их. Мы быстро едем, торопимся, опаздываем. Да. Оба. Ого, скорость у него. Мы едем 120. Ну, а у него что, 50 что ли? Смотри, как чуханул. Марик Манишма, помаши ручкой. А, ты все снимаешь, скажи? Нет, я только что включила. Мальвы начала снимать. По-моему, сигальот это ирисы, нет? Нет. ממה, אתה יכול А, вот לכבות эти, את да, может быть. המזגן? Петушки типа. Знаешь, такие לכבות את фиолетовые, да? המזגן. Петушки. Хабот? כן. Да. Ты знаешь, я их это... Коля Кова, Миша их да. высадил. Ирисы у нас будут. Паричок лежит на этой... на машине. От волка паричок и ушко торчит. Лисичка, алло. Лисичка в наушниках, ничего не слышит. Марик, давай с тебя буратино сделаем, давай? Ева будет Мальвина, ты будешь буратино. Ой, ну так классно. Он даже чем-то на того мальчика похож. Не прям похож. Да, он похож, ему буратино пойдет. Да, но прикол в том, что никто не знает, это же буратино Мальвина есть только в русской сказке. Кто этого мальчика не знает? Подожди, а в Пиноккио не было Мальвины, не было? По-моему, не было никого там. היה. Пиноккио была подружка у Пиноккио? Мальвина и Нет. Келев у нее был, Да? конечно. נראה לי היה, כן. Такая, тоже с голубыми волосами? Мальвина? לא, שועל כזה. Шуаль? О, Шуаль это там же еще кот и лиса. были. Шуаль с А Хатун котом. там был? Кот Базилио, лиса Алиса, мне кажется, это тоже чисто русское изобретение. Не. Там были кто-то, да? Надо посмотреть. Его уже не одевать парик. Я и так- Да, похож, да, и так тоже. Ирокез надо было такой сделать, и все. Я И ушки так- прицепить. Я так и сделаю. Таня, у вас есть хороший парикмахер в Кирилл-Малахе, что может сам придумать, что как постричь. Не знаю. Чтобы я пришел, сказал, вот сделай мне красиво. Ага. Чтоб сделать Это мне стилист, красиво. это парикмахер стилист. красиво, למצח. Или я покажу ему на фото, как я хочу белье. Миша ходит к кому-то, Паша к кому-то ходит. Спросил, нет, не знаю. Наверняка не в Кирилл-Малахе. Кират Малахи. А, да? Паша с Лондона приезжал в Кират Малахи стричься. Да. А что вот это вот за фигнюшка стоит, вот это сбоку? Завод какой-то, что это? Нефтеперерабатывающий? Это цемент делает. Цементный? Да. Это единственный, кто делает в Израиле цемент. Да ты что? Да. מה זה Этот, как он צימנט? называется? Я забыл. Нешер. Все, нам осталось 10 километров. И на весь Израиль, Вот он еще и на стоит, экспорт герой. идет. Интересно. Вот меня всегда вот это вот, впечатляет. Вот стоит такая дура с какими-то трубами, и там делают цемент. Вот как он делается, непонятно. Это так же, как Нет, на этом заводе. как называется? Перемалывают там этот... Ну, а зачем вот эти огромные трубы? Вот это обжигают его, там оно под температурой как-то перерабатывается. Вот видишь, водохранилище, вода идет по А. трубам. Эта вода идет, наверное, туда, на завод, на этот, как там, всё? Блин, я и забыла, что у меня перо в голове. Думаю, охлаждение, щупаю, что это, что у меня такое в голове? Поэтому извините, что я перебила.
Ага. Электростанция, точно, это, наверное, цемент, он же это самое, много электричества берет. Наверное, не знаю. Что-то мне такое с экономической географии какие-то сведения выскакивают в голове. Таня, поэтому соседи еще так радовались. У тебя еще и перо в голове, все такие, короче. Ага. Наверное, я и забыла, хожу такая. Все накрашенные, ты с пером в голове. Началась веселуха. Только что с курятника. А девочка говорит, Има, ломай митхапси моем, знаешь. Потому что ты, девочка, перепутала. Курим сегодня. Ой, дурдом. У нас тоже на заводе, вот интересно, такие стоят какие-то шкафы такие огромные. И туда заходит ткань, с одной стороны заходит только основа, а выходит уже ткань. Так интересно, как оно делается, непонятно. Хотя мне там и экскурсию проводили, и рассказывали, как оно делается, все, я ничего не поняла. Эти приклеиваются или как волосы? Да, вот эти волосики приклеятся, причем они должны приклеиваться, чтобы они стаймя стояли, понимаешь, бархат получался. Так, как электричеством это делается. Прикинь, вот же придумать такое. Да вообще ничего не понятно. Вот, ты говоришь, человек не должен думать, то придумывать. то. Нет, человек уже все придумал, теперь есть Да, компьютеры. Это когда-то здорово. строили эти машины просто так, руками. Сейчас любой компьютер рассчитает. Вон я училась, и чего? А потом чего? придумали программу на компьютере, и все, сейчас конструктор это оператор. А если программа поломалась, ты можешь сама. Я могу, да, не. толку. На самом деле программа, она тупо запрограммирована. Чего? Ты можешь по ходу, ну как называется, ну, Да, у меня в Москве потом проведя в Москве, да. анализ и это изменить что-то. Программа не анализирует и не меняет ничего. Ну, понятно, но все равно. עוד 600 מטרים. 600. Куда? Арба. Что дальше? עוד 600 Хорошо. מטרים. Один шо. А, так это где я в армии служу. Направо. Сейчас на повороте будет Ямина где-то там. ימין לימין Я השמאל вот возле המזרח. Шуама служу напротив. Осталось тут 3,5 километра меньше даже. Это если правильно едем. А может мы не туда едем? Я нажала, куда мне Таня прислала, я туда Ну, нажала. а и я оно- тебе послала, на что Дима послал. Ну, и оно открылось, как бы Ну все. все, значит, Емина. ירושלים, מה זה? איפה אני? Сейчас יודע. куда-то приедем. Куда приедем, там יודע. будем фотографироваться. Телефоном максимум. Тут лес, конечно. Да, тебя лес. На 43,14. Да, Емина. На 43,14. Ну там аж в лес, куда вот Все, сюда, все. направо. אז מה קורה חברים? קלנדר, היום נעשה סרטון. А вот и סרטון. коричневая вывеска туда. Сегодня 17 марта, да? Да. Я припарковался здесь. Слушай, Перезайти мне? Изор, זה. да, Бен Шемен, нет, Бен Шемен Форест. Знаешь, что, Саш, я секунду Ларбаша, выхожу от Ларбаша, этого, там, я хочу посмотреть, куда он мне написал. Я припарковался здесь. Вот здесь, наверное, вон припаркованные машины. Может, и он здесь стоит. Так может быть он дальше, вон там. Подожди, что פני смола? שמאלה, ואז פני שמאלה, ואז פני Вот она שמאלה, туда, ואז вот она פני שמאלה. показывает. הגעת А, ליעד, значит, нам нужно еще прямо поехать. חזרת ליעד. Это он прислал тебе новое, где он Ну, припарковал? он сейчас הגעת прислал, может, это ליעד, Ютармил לאחר Тканка, я же не מכן знаю. פני שמאלה, Хорошо, зайди, פני пожалуйста. שמאלה, Ну вот, פני я שמאלה, нажала, куда он мне сейчас פני Вон там сказал. слева חזרת какая-то ליעד. машина в кустах стоит. Там где-то будет налево еще. Разворот, видишь, он куда-то. Ну, смотрите, сколько на машин той по стороне. кустам. Да. То нам Ну да, куда-то люди же сюда. отдыхают. Люди ходят, Пикники тут. люди ходят по лесам, путешествуют, туристически. И мы такие פיינה сейчас. פופי. Тут волк с красной шапочкой. Но здесь действительно лес красивый. Смотрите. Ну да, Такие здесь полянки. сосновый лес. אפרופו שוקולד, סתם. Ого, сколько народу. Блин, и мы так сейчас. Блин. Сейчас красные шапочки Так повылазят. нет, еще дальше. Нет тут, еще дальше. Да, это еще. Вряд ли он поехал там, где люди. Наверное. Куда-то спрятался, конечно. Кто ты такой? Шо? Это реклама. Класс. Что это? Что это такое?
Смартфоны покупайте в Махсанай Хашмаль. Подождите, мы Только не в можем Махсанай сюда Хашмаль проехать, смартфоны мы по можем самым сюда низким проехать. ценам. Вообще не Ведущие новостные сайты думаю, что проверили можно. и обнаружили. Самая низкая Он цена на пересчитает. Samsung Здесь типа S9 просто в не Израиле узнают в это сети как дорогу, Махсанай наверное, Хашмаль. поэтому не Наверное. показывают. Алло, это радио? Да. Запишите объявление. Ну диктуйте. Вкусно, уютно, много пива и И алкогольного наркомы Как цевет. мы его найдем? О, сколько цветочков можно Вот нарвать. где, Скрывайте где, ясно. где черная. Да, я вижу, но просто... Понятно, телефон А вот она уже показывает. 121. Она просто не знала, что люди наоборот делают. Она не знала, что это дорога. Да? Да, сейчас можно свернуть. Это был дилей. Це шпарит. Це шпарит. Блин, тут полно народу. Куда он заехал? Шпарит. І що ви отак ходили з центру красиві. Людей больше, чем деревьев. Нафиг нам это надо? Не пропустите. Акция продлится всего 2 дня. Качели клуба и Как это присоединяйтесь. называется? Шашлык собрался делать, а мы приперлись. Рождения. Совет на заметку. А какая у него машина? Ну, чтоб я знала. Ты знаешь? Ань, позвони, спроси. Или светодиод. Сейчас мы уже подъедем прямо на ту точку, где Да, он скажи, сказал. что приехали. Электроэнергии и снижаем частоту замены ламп. Всегда с вами Кеврата Хашмаль. Завтра Махсанай Хашмаль проводит большую пасхальную ярмарку. Люди тут вообще конкретно Скидки и подарок на каждую отдыхают. покупку. Например, На бытовой автошелем, да? холодильник 770 Откуда ты шекелей, знаешь? лазерный Шлем принтер показывает. 199 шекелей, циклонный пылесос 143 Эхо там. шекелей, микроволновая печь 147 шекелей. А, ти ж Дима. Sony, Huawei, Ну, Дима за цену. LG и А ты думал, Дима другой Дима? Вирішили сховався до коли Это не там вот две машины. Шарба Дима. 690 Димень. Дима Мир. Ей, і на шуаль, папа. Да, что? Ух ты, точно. За шейник. Сльози, Келі. Собачка. Он похож на лисичку, а пшеничка растет такая. Это не они, вот Не знаю, Дима толстый такой. Вот, это он, да, это он. Вот она показывает, что это здесь. Да, это здесь. Тихо, надо расстегнуться. Ой, Семчик, ой, Ты его не Семчик. узнаешь? Это Дима, да, но он же со спины. Мінус там, Может, он похудел с тех пор. Это он, да. Ой. Ну вот мы приехали 14:00. О, ровно. Дима? Это Дима?